Привет, друзья! Крип в багажнике. Вот они. Для этого сейчас. Вот в прошлое видео я вам показывал про динамики. Опа, вот они все на месте. Вот так вот отключил, и динамики на месте. Теперь можно их сейчас в салон убрать. Так, ну вот все, полку я убрал. Сейчас вот это места обезжирим. Все, обезжириваем. В другую сторону. Вот, одна сторона готова. Вот смотрите теперь, ребят, как я сделал. Эту сторону, ту сторону, поближе. Будем быстро померить. Ну что, теперь сейчас я ставлю полочку и проверяем. Вот, видели? И потихонечку, вон ту сторону. Вот. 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 Сейчас подключаю динамики обратно. Вот. Ставьте лайки. Всем пока.